Всем привет, друзья! Вы на канале Сергея Матвеева. Сейчас я нахожусь в сквере Бестужева и приглашаю вас со мной на закат. Через 20-30 минут будет закат. И пойдем сейчас по набережной вдоль Мандарина, потом перейдем по мосту в Сириус и встретим закат, точнее проводим его на пляже Сочи-Форния. Поэтому, друзья, усаживайтесь поудобнее. Я желаю всем приятного просмотра, прекрасного настроения. Берите вкусняшки, наливайте чай, зовите друзей. Сегодня на дворе 14 или 15 апреля. Весь день шел дождь, точнее уже 3 дня идет дождь. И вот сегодня наконец-таки вышло солнышко. И мы отправляемся в путешествие. Поддержите видео, друзья, поставьте лайк, напишите комментарий, отправьте его своему другу или подруге, потому что это просто хорошее, позитивное видео. Просто доброе, хорошее видео от Сережи. Так сказать, сочинский вайб, адлерский. Я тут смотрящий за Адлером, можно так сказать. Ну, хожу тут, снимаю, вам показываю. Есть на это время, энергия, силы, желание. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарен за вашу поддержку. Выходим, значит, мы... Здрасте. На набережную. Здесь довольно плотное движение. Посмотрите, сколько народу. Солнышко вышло, все вышли погулять. Давайте посмотрим на солнышко. И на морюшко. Настроение у меня прекрасное. Сегодня я купался, тренировался. В общем, сегодня я молодец. Надеюсь, вы тоже. Друзья, напишите, когда приедете. Мне очень интересно, приедут ли ребята, которые подписаны на мой канал, и девчата в Сочи. Откуда вы? Напишите. Откуда вы меня смотрите? Смотрите, атмосфера просто счастья, праздника. Все вышли на закатик. Сегодня пятница. Да, сегодня пятница. Пятница-развратница.
Смотрите, готовят пляжи. Надо нам еще покормить кого-нибудь сегодня. Котиков или собачек. У меня всегда в портфеле несколько пакетов китикета, друзья. Потому что я люблю животных. И да, и людей вообще всех люблю. Думаю, летом вот справа, где забор, будет очень красиво. Довольно большая по территории, по площади территория ограждена. И уже довольно долго они там что-то делают за этим забором. Но мы увидим, друзья. Потому что летом я буду тут, все лето, никуда отсюда уезжать не собираюсь. Предлагаю нырнуть в мандарин. Да, конечно. Как дела у вас? Хорошо, у вас как? Прекрасно. А это что, это влог? Ну да. Здравствуйте. Откуда вы? Как вас зовут? Отсюда. Местные? Карина, я. Ну, а вас как зовут? Меня Сергей. Приятно познакомиться. Взаимно. Мы общаемся, видеоблог. Иди сюда, вы на YouTube выставите? Да. А можно подписаться? Сергей Матвеев. Сергей Матвеев. Да. Найдите, я вам покажу. Я тут хожу, периодически снимаю. А вы откуда? Ну, я, можно сказать, местный. Но я 5 лет живу вообще с Ростовской области. Вот я уже тут 10-й год. Сергей Матвеев. Какой? Сейчас девчонкам покажу. У меня там много. Ниже. Стой, у меня, да. А у меня нету 33 Может, в блоге написать? Может, Сочи напишем? У меня вроде а я вот так. Сиси. Ну ладно. О. Вот это? Все, да. Все, я подпишусь. Я Давайте, ищу друзья. удачи. Спасибо. Пишите. Встретимся, может. Оп, новых подписчиков подключил. Так, друзья, я тут немножко выпал. Надеюсь, ничего страшного. Вы все понимаете. Пойдемте аккуратненько зайдем. Виноград. Надеюсь, нас не поругают. Его тут активно готовят. Я думаю, вам может быть интересно. Я когда тут отдыхал, тут заходишь, и вот тут в бассейн можно сразу прыгать и купаться. Смотрите, строят новые лестницы. В общем, тут расстраиваются активно.
Смотри, вот этого второго этажа не было. Там тоже не было вот этой бетонной настройки, в общем. Что-то тут прям добавляют очень много. Надеюсь, я здесь буду тоже участвовать. Какой-то злой парень. Продолжаем нашу увлекательную прогулку, друзья. Сейчас идем по торгово-развлекательному центру Мандарин. Поворачиваем направо и выходим на набережную к реке Мзымта. Пойдемте, проведу вас по красивой дорожечке. Какая красота! Смотрите, очень отчетливо и хорошо видно горы. Прекрасный вид. Мзымта полная. Посмотрите, какое мощное течение. Сейчас посмотрим с моста. Просто смотришь на эту реку и чувствуешь эту силу, эту мощь. Идем по моим любимым и родным местам. Друзья, в прошлом видео вы писали, что жалко, что я не подошел к 3 солдатам. Сейчас специально для вас подойдем к 3 солдатам. Надеюсь, мы успеем подойти к 3 солдатам и на закат. Представьте, ты просто идешь и видишь это. Справа журчит река. Разные ароматы интересные. Ты идешь, там что-то цветет. И это как-то создает вот эту атмосферу общую в твоей голове. Смотрите, сейчас идем, смотрим на 3 солдатов и потом переходим по мосту и попадаем в Сириус. Очень красиво. Адлер мой. Я так чувствую. 3 солдата, 3 братишки моих стоят тут, охраняют нас. А там, смотрите, военная аллея тоже. Сходим на нее как-нибудь, когда у нас будет время, потому что сейчас нам нужно на закат. Ну, чисто советская мощь чувствуется.
защищали нас воины. Мы должны помнить, друзья, не забывать это. Кто-то хочет, чтобы мы забыли, но мы не забудем. Мы будем помнить. Все, друзья, бежим на закат. Ой, какой красивый кадр сейчас будет. Летит самолет. Ну там лекции нравятся. Чувствую, нас ждет очень красивый закат, друзья. Посмотрите на эту мощь. Зым-то текет. Ее никак не остановить. Как ее остановить? Сделали топовые фоточки и бежим на Сочи-Форнию. Это мощь. Вуаля, и мы находимся в Сириусе. Мы уже не в Сочи, не в Адлере, мы уже вообще в другом, так сказать, регионе, можно сказать. Интересно. Закатик ждет нас, я надеюсь. Слышно, но еле. Смотрите, эти блоки. Их тут очень много. Тут склад какой-то. Это, я так понимаю, волноотбойники. Это здание почему-то заморожено. Представьте, какие здесь деньги можно зарабатывать, если здесь открыть отельчик. Но, видимо, какой-то самострой.
Ой, солнышко. Котики, хочется котиков покормить. Кормим быстро котиков. Когда я примерно месяц назад. Рыжий, давай тут. Смотри, я побежал. У Сережи вечерняя пробежечка до пляжа Сочи-Форния. Ну как интереснее смотреть, когда я бегу или когда я иду. Вот я заметил, очень много людей реагируют на камеру. И реагируют позитивно. Машут что-то там. Хотят привет передать, познакомиться со мной. Негативно только 1 или 2 человека реагировал. И меня это радует, потому что людям как-то нравится то, что я снимаю. Они подходят, спрашивают, какой канал. И мне кажется, что я делаю все правильно. Здорово. Здорово. Да пацаны свои тут местные. Итак, мы на пляже Сочи-Форния. И солнышко садится у нас. Друзья, ну как вам закатик? Посмотрите, тоже готовят пляж. Что-то тут выкопали, что-то хотят построить. Пускай делают, что молодцы. Я даю добро. Главное, чтобы польза была. Посмотрите, мзым там, мощь. Мощь впадает в реку, ой, в море, и получается обратное течение, вот такое красивое.
там Сочи. Тренируюсь я вот там, ну вот здесь или там под синими трубами, там есть штанга, турники, брусья, и тут купаюсь частенько. Можно сделать крутую фоточку, только я, наверное, не успею уже. На эти камни хотел залезть. Сейчас покормим еще собачек. Покормим сейчас собачек на закатике, да? Покормим вас. Всех покормим. Что, нам жалко, что ли? Не жалко, нет. Сейчас установлю только стабилизатор. Аккуратно. Всем по чуть-чуть. Мои братишки. Давай, отпусти закат. Собачек покормили. Все молодцы. Я аж зарядился энергией от такой прогулочки.
Красота. О, сейчас еще и костер будем разводить, друзья. Поэтому не переключайтесь. Я думаю, сейчас будет красота. Вон там пацаны распаливают костер, мои тут знакомые пацаны с этого пляжа, рабочие. Я тут работал в том году 10 дней, меня уволили на аквапарке управляющим. А я тут всех узнал, представьте, за эти 10 дней меня тут все знают, любят и всегда ждут. Вот это сейчас будет что-то серьезное. Сегодня будет серьезный, да, костер, пацаны? Блин, я его вспомнила. Что сжигать, пап? Огонь! Огонь! Пап, тут еще камень развлекает. Как дела? Блогером стал. Ну, а что делать? С кем едем? Ну. Ванек, что-то не разгорается, да? Или сейчас разгорится? Надо полить. Помнишь, ты поливал чем-то? Розжигом. Ну. Научи Ванька разжигать, он, видишь, не может. Не-не, оно сейчас разгорится. Разгорится. О, пошел.
Сейчас он разгорится, мне кажется, вообще будет классно. Ванек, садись, отдохни. Мамочка, огонь идет все стороны, куда можно его? Где палка упала? Ванек, это твоя эта штука? Кто это? А, она с дровами? Давай чуть ее откатим. А то она мешает мне обзору. Так получше. Ванек, ты в кадре. Ванек, иди ко мне. Беги к Ваньку тоже в кадр. Все, сжигаем весь негатив и все плохое. Вот тут хороший кадр.
Жизнь кипит. У детей веселуха. Друзья, напишите, как вам ролик, вообще снимать такое долгое видео. Потому что особо сейчас никакой смысловой нагрузки нету, но очень красиво. Напишите, я почитаю ваше мнение, мне будет приятно. Тогда получается во сколько? Все, хватит, где эта пачка? Пожалуйста. Как красиво. Сейчас еще на качельке вот тут будет подсветка включена.
По-моему, костер только разгорелся. Там тепло. Маш, ну вот сейчас очень сильный костер. Куда кошачка? Как это? Во, камни, они безоружны. Огонь не может их положить. А мне сказать, что можно им помочь. Да? Это чтобы кому-то в ногу не воткнуло. Хорошо, для костра я рядом положу, чтобы они посохли, хорошо? Ну что, друзья, 50 минут сочинского вайба я для вас сделал. Буду благодарен за вашу поддержку. Я желаю вам хорошего настроения, удачи в жизни. Пусть у вас все получается. Я благодарю всех за просмотр, друзья. Двинешься? Тебе же надо длинную.